Вони йшли до цього поєдинку рівно один рік. Кубок обласного центру за престижністю лише набирає балів. Про це свідчить і історія його результатів. Так попередні рази фінальний свисток арбітра сповіщав про те, що учасникам дуелей доведеться пробивати пенальті. Так сталося і цього разу. Гол футбольного клубу Вінниці у ворота Поділля в першому таймі не допоміг вибороти перемогу в основний час, і більше того, городяни поступилися в після матчевої серії. Водночас, головна боротьба сезону у великому футболі лише попереду. В боротьбі за золоті медалі городяни зійдуться найближчого четверга із Яско. А Поділля за бронзу гратиме проти здорової нації. Велика вітчизняна, що окрім цього зруйнувала і матеріальну спортивну базу великої країни, не забрала в її людей жагу до життя, а разом із нею і любов до футболу. Його природа загадкова, і сьогодні іще далека від досконалого вивчення. Втім, повоєнні роки вид спорту номер 1 почав стрімко розвиватись в усіх містах Радянського Союзу. Не стала винятком у цьому відношенні і Вінниця. Багато хто вважає, що її футбол народився з небуття. Водночас, по всій країні непомітно сформувалось покоління гравців, здатних вирішувати серйозні завдання. За усіма мірками, це було давно. Навіть учасники та свідки тих подій сказали б, щоб у іншому житті. Проте саме 16 квітня 1958 року прийнято вважати датою народження вінницького футболу. З нею пов'язано проведення першого офіційного поєдинку вінницької команди майстрів Локомотив. Він на стадіоні центрального парку культури і відпочинку зустрівся із зональним переможцем класу Б Станіславським Спартаком. Авторитет іменитого суперника не завадив вінничанам розпочати свій шлях із перемоги з рахунком 2-1. Болівальники зі стажем сьогодні пам'ятають гравців перших років залізничників: воротарів Антона Вострова і Юрія Шевченка, захисників Євгена Котельнікова, Юрія Кохановського та Віктора Юнченяна. Мене пригласили в 66-му году. в город Венеция. У нас проходила, я сам из Шепетовки, у нас проходила первенство юго-западной железной дороги. А вы прекрасно знаете, что руководил командой Кривонос Петр Федорович. Он был на финальной части в Шепетовке. У нас финальная игра была с городом Фастовым. Я в этой игре забил три мяча, он меня увидел, говорит, этот мальчик, чтобы завтра был у меня в команде. Хотя у меня до этого было приглашение в Чайку Севастополь, вот, и появилось приглашение в Локомотив в Винницу. И я дал добро, конечно, у меня большое сопротивление родители оказывали, потому что вы знаете, как отдать ребенка в чужой город. Но решился нормально этот вопрос, я в 66-м году приехал в город в Винницу. Ну, вначале играл в дубле, я попал, тогда такие аса играли в 66-м году, как Володя Аниско, Трояновский, Юнчин Ян, Вастров Тосик, Михаил Васильевич Петров, Аниско, Габовда, Ленди. Я попал в такую команду, была команда, конечно, супер. действительно. Играли для болельщиков, стадион полон был всегда. Вот. Но я в то время играл в дубле, потому что э, прийти попасть в такую престижную команду. Надо было доказать все свои качества и, и попасть в основной состав. За ними смотрели, как на, на, на богов. Я и мячи подавал в детстве. Тут вышел в одну команду с ними. Понимаете как. Поэтому там следил за всеми движениями, за все. Оно все откладывалось. Самые страшные очки были. Самое страшное было. Вот, э, общение с болельщиками. Как, почему? Что? Не то, что там на нас там шумели и что. Просто как-то люди такие были, что хотели выяснить, какие причины, почему вы проиграли, как. Вроде играли неплохо было доброжелательно в отношении с болельщиками. Будучи двукратным чемпионом Советского Союза, будучи серебряным призером чемпионата Европы, я не попадал в состав. Я два года не мог прорваться в состав. Какие два? Три года я не мог прорваться в состав. Почему? Потому что класс футболистов класса Б, тогда это был класс Б, был настолько, настолько высок, что вот мы, молодое поколение, казалось бы, достигшее, по нашему мнению, каких-то успехов, каких-то вершин на тот уровень, мы не могли бы состав. И я благодарен, очень благодарен тому времени, благодарен Лерману Абрам который был старшим тренером, особенно Терлецкому Ивану Ивановичу, который занимался молодежью. Он был некоммуникабельный с точки зрения понимания игроков основного состава. Но тем не менее он занимался молодежью, и он нам дал очень-очень многое. И вот с 1973 года мы стали уже играть в основном составе Венецкого локомотива. Рушанский, Ковба, Вознюк, Шедловский, Габовда, Дзюба. Я думаю, що потрапити в основний склад молодому хлопцю після школи було дуже важко. Але вже те, що мене запросили, я кажу, я рахую, що то був аванс, і я думаю, що цей аванс я старався відпрацювати не в іграх, а в тренуваннях. І я думаю, що це дало мені на майбутнє, якби дуже таку велику школу, якби те, що я був, бачив і навчався в таких великих футболістів нашого міста, думаю, нашої України. Потім вже якось пройшов час, і після того, як змінилося декілька поколінь, я вже потрапив в основний склад. Минулої суботи вболівальники та учасники нарешті дочекалися старту нового сезону у міському футзалі. Втім, він озманувався тяжкою втратою. З життя перечасно пішов капітан та граючий тренер Екодому Дмитро Пилипенко. Його партнери з батерфляю у дебюті змагань без ускладнень здолали опір бліку. Рахунок зустрічі 10-2 на користь помаранчевих лише залишив можливість насолодитися взяттями воріт. Ну, лично я первый раз играю по мини-футболу на город, и это мой первый гол сегодня, такой, сказать, дебют. Да, результат хороший, счет на табло, хорошо сыграли ребята, все, в задней и передней линии хорошо сыграли, поэтому от игры получили удовольствие. Ну, Цель, конечно, максимальный взять, ну, по крайней мере, первое, второе, третье место занять. Чому зложності поки не знаю. Що я зговорю? Перегрудка грає не футбол. Ну, думаю, у нас все получится. А ось інший старожил вищої ліги Акцентр у першому турі екзаменував дебютанта еліти «Лимон». Несподіванки наразі не сталося. Сергій Бичков та партнери переграли команду Олександра Бабіцького 9-3. Не хватило состава, потому что 80% игроков нашей команды сегодня играют последний тур чемпионата области, поэтому, кого бы могли, того собрали. Боролись против хорошей команды и ничего не могли сделать. Задача. Задача на сезон это выходить, скажем так, на поле, играть на победу, потому что хороший состав, и ребята заряженные на победу. Поэтому есть желание, потому что мы. Вышли с первой лиги, вышли в лигу, понимаем, что хорошие команды собрались, нет легких соперников. У нас тоже хорошая команда, просто сегодня так получилось, что состав не тот, который должен быть. Ну, боролись как могли. Ну, это очень хорошая команда вообще. Они, мы от них ожидали, конечно, большего, но у них, я так понимаю, не все собрались. Люди по резким причинам. А так вообще команда очень интересная, молодая, интересная, интенсивная. С ними очень было тяжело я не сказал бы, что счет показывают именно тут настрой. Да, мы сегодня были сильнее, мы больше забивали, но тоже ошибались. Это футбол, но от такси ремонта, конечно, ждать в плохих игр. Я думаю, что следующие соперники будут от них получать хорошие пощечины, я так думаю, потому что команда не будет последней, это точно. Конечно, хотим свои успехи улучшать и дальше, но это футбол, все будет зависеть от того, как мы будем готовы к каждой игре, потому что у нас сейчас тоже немножко коллектив обновился молодыми ребятами, и я считаю, их потенциал молодежи нам это поможет достичь. Потому что есть у нас взрослые футболисты, как и я, которые уже не могу такую функцию выполнить, как они. И вся надежда на них. Естественно, задача – призовые места. Ну а власне найдраматичнішою стала зустріч за суперкубок обласного центру. Після першої 20 хвилинки присутнім здалось, що питання про переможця у ній знято, адже Кімберлі повів у рахунку в п'ять сухих м'ячів. Зрештою фінальний свисток арбітра зафіксував нічийний результат. 7-7. Повагою до Дмитра Пилипенка учасники вирішили відмовитись від пробиття пенальті та подарували трофей своєму товаришу. Як виявилось, наступного дня боротьба за його життя закінчилась трагічно. Ізначально всі по ігрі ну як від складалась, в відділ, все боролись. На да, у нас в початку не вийшло много, пропустили во втором таймі. зібралися. Треба було забити гол. Ми його забили, і стало легше. Ну а потім вже команди вирішили обоюдно, І команда і ми. Такая вот ситуация случилась, что Дмитрий Пилипенко в больнице сейчас. Ему очень тяжело. И, ну, вы знаете, главное не победа, одна или вторая команда. Кто победит, главное человеческое здоровье, это наш товарищ, друг, наш брат, можно так сказать. Мы хотели его поддержать, главное здоровье его, чтобы он переборол эту болячку даже не знаю, как назвать. Главное, чтобы у него было все хорошо. Футбол есть. Футбол, неважно, кто победит. Главное, чтобы Дима выздоровел и был с нами, и мог играть с нами. Да, бросали жребий и так получилось, конечно, команда Кимберли получила кубок, мы заняли второе место, ну и так, тем более вы видели, мы одели футболки других команд, которые участвуют в, в этом футзале города, мы хотели, чтобы это было не только от команды энергетики, команды Кимберли, а, чтобы все знали, что все футболисты города Винницы, мини-футболисты участвуют в этом, все команды поддерживают, переживают за Диму и держат за него кубочки. Эмоции появились во втором тайме, скажем, с приходом, ну, с, когда забили гол первый, потому что первый тайм как-то играли вообще без эмоций, все как-то расслабленно вяло. Второй тайм как-то завелись, уже ну, как-то нельзя так играть, так чемпионом города так Не положено играть, надо собираться, надо показывать волю, какой-то там характер. Вот, ну и плюс то, что с Димой случилась с Пилипенко. Такая история очень неприятно, все пацаны переживают. Дай Бог, чтобы с ним было все хорошо. Это тоже, как бы, может быть, дало свой отпечаток и ставило на сегодняшней игре. Мы ну, немножко расслабились после первого дайма, потому что как бы, результат уже такой был 5-0. А команда энергетика собралась больше, и да, они сначала как бы, недооценили немножко в принципе, игра была хорошая. Соперник второй год уже подряд мы с ними играем в суперкубки. И это как бы игра достойная. Два равных соперника. В этом году нам больше повезло. И хотим посвятить эту победу нашу, нашему другу Диме Терявскому. Это человеку на сегодняшний день очень нужно. Потому что у него такая проблема есть.